Кто прячет чувства к тебе? Давай посмотрим вместе новый расклад Таро для мужчин. Как всегда, с вами Вика. Настраивайтесь на расклад. Для энергообмена ставьте лайк, подписывайтесь на канал, делитесь видео с друзьями и смотрим, в каких энергиях вы находитесь. А для записи на личный расклад и на диагностику негатива телефон под видео. Вы довольно сильный мужчина, и у которого сейчас, возможно, даже в приоритете вот стоят какие-то финансовые дела, проблемы. Это могут быть какие-то рабочие такие заботы, которые, возможно, даже заняли целиком и полностью как ваше свободное время, так и ваши переживания. У кого-то это может проиграться, что вы стоите перед дилеммой перейти на другую работу. И я вам скажу, ребят, если вот реально у кого-то проиграется, что перед вами выбор, возможно, у кого-то вакансии новые появились, да, вот либо вы сами нашли, либо вам предложили, без разницы. Вы будете в выигрыше, у вас будет очень достойная, классная новая работа, которая принесет вам не только море удовлетворения, да, но и финансы ваши улучшатся. Поэтому есть вот на сегодняшний день не показано, что опять-таки, да, поскольку это и общий расклад, но у многих может проиграться вот именно рабочая сфера, либо же сфера финансов очень плотно занята сейчас вашими мыслями, либо же наоборот, да, мысли заняты финансами и работой. Знаете, вы, в принципе, человек, который... Почему-то мне сейчас в голове появилась, вернее, вспомнилась, да, такая хорошая пословица: «Вижу цель, не вижу препятствий». Вот это про вас. Если вы видите цель, и неважно, какая это цель, либо же это женщина, которая вам нравится, либо же это еще, что угодно это может быть, да, вот что-то хочу, вот увидел, и я это хочу. Для вас не будет никаких преград существовать. Вы очень такой человек, прямолинейный. Вы можете говорить то, что думаете. Вы не привыкли юлить. Это разве что может, какая-то, я не знаю, экстраординарная ситуация будет, что вам придется где-то смолчать, на что-то закрыть глаза. Опять же, если это будет вам выгодно. А так, в общем-то, вы прямолинейный, и вам все равно, кому вы будете резать правду матку. Начальник, это близкие, да, вот вы такой вот правдолюб и правдорез. Вот что думаю, то и говорю. Иногда можете пожалеть, да, можете погорячиться на эмоциях, что-то лишнее сказать, но, как говорится, уже поезд ушел. Давайте как раз посмотрим, сделаем маленький опрос. Вот напишите мне, все, пожалуйста, пишите. Есть у вас такая черта, как, реально прямолинейность. И неважно, кто перед вами стоит, потому что есть люди, которые боятся, да, вот начальство, допустим, стараются там косым взглядом даже не посмотреть на начальника, не то чтобы что-то плохое там, либо же наперекор сказать. У вас может вот проигрываться у кого-то такая черта, как я уже описала. Вы человек, который сейчас, возможно, планирует такое, знаете, глобальное перемещение. Может быть, сейчас уже либо кто-то недавно переехал из вас, либо вы планируете. Это может быть как по работе, это может еще проиграться, если вот, допустим, да, у кого-то из вас может проиграться, что вы сейчас на расстоянии общаетесь с женщиной, и вы думаете, что, может быть, придется к ней переезжать, либо же, по крайней мере, хотя бы поездку к ней планируете, вот просто чтобы встретиться. Напишите, у кого эта ситуация проиграется, потому что те, у кого действительно вот сейчас есть такой вот интернетный роман, когда вы на расстоянии, вы здесь будете взвешивать и уже взвешиваете все за и против, да, чтобы не ошибиться, чтобы, правильно поступить, да, потому что не хочется опять на те же грабли. Вы начинаете вспоминать прошлое, вы начинаете вспоминать свои какие-то обиды, то, как было когда-то у вас с женщинами. То есть здесь вы уже будете, просто, я не знаю, пылинки сдувать, да, только чтобы все сделать правильно.
Кто-то из вас находится в таких сейчас довольно романтических настроениях. Есть женщина, которая вам симпатична, но, возможно, вы либо продумываете еще как-то, вот сложится, не сложите, немножко сомневаетесь. Либо же еще может быть, что вы присматриваетесь к этой женщине, вот активничать вы пока не готовы. Но такая женщина на примете есть. Напишите, у кого это отыграется. Ну и, конечно же, кто-то из вас сейчас, вот либо вы уже учитесь, да, вот поступили куда-то, может быть, курсы какие-то проходите, неважно, повышение квалификации, либо просто там по другой специальности. Может быть, это вообще психологические курсы, просто для саморазвития. Вот вы можете сейчас как раз проходить. Ну и также мне показано, опять же, ребят, я описываю просто, да, кому что резонирует, а вы уже смотрите. Ну и мне показано, что большинство здесь, конечно же, разведенных людей, либо же тех, кто, возможно, потерял женщину, но просто стал вдовцом. То есть здесь больше холостяков, вот больше, ребят, вас одиноких. Я не могу сказать, что это вас очень сильно прям беспокоит. Момент беспокойства у многих из вас уже, наверное, остался позади. Особенно те, кто давно вот остался один. Неважно, вот разошлись вы, да, ну у каждого своя причина, почему один вы остались. Кто-то, может быть, похоронил, да, пусть это и любимая женщина была, но все равно вы остались один, и вот этот период боли многие вы уже прошли. У кого-то могли просто отголоски остаться. Но я не скажу, что вы прям, ну, безумно страдаете, землю грызете, чтобы только обязательно встретить кого-то, да. Многие свыклись, многие привыкли, кто-то даже начинает немножко кайфовать от того, что куда хочу, туда лечу, да. Но все-таки надежду на шанс вы имеете. Просто вот вы не активничаете, вы не убиваетесь от одиночества, но маленькая надежда, авось еще буду счастливым, у вас есть. И давайте-ка посмотрим, кто же прячет от вас свои чувства. Смотрите, ребят, мне показывает, опять-таки, вы переворачиваете под себя, да, я вот всегда в раскладах стараюсь с разных ракурсов, разные ситуации рассказать, потому что это общий расклад. Более детально, это, конечно, это только личный. У кого-то проиграется, что женщина, вот как раз это то, о чем я говорила, с которой вы, возможно, общаетесь по интернету. Может быть, даже она и не просто, не всегда по интернету, да, может быть, вы иногда и встречаетесь, но в большинстве случаев, может быть, вы больше в онлайне. Разные бывают в жизни ситуации. Эта женщина, ну, знаете, она тоже к вам присматривается. И именно та женщина, вот на которую вы положили глаз, да, кто-то из вас, возможно, даже как раз к ней вы собираетесь ехать, вот она полной мерой, она не показывает свои чувства. Хотя вот она себя тоже ловит на мысли, что ей с вами, ой, как интересно, ой, как кайфово, и все больше вы ее притягиваете. Она тоже какой-то период была одинока, она боится ошибиться так же, как и вы. Поэтому вы в этом, ну, сошлись, да, вот такой тандем, у вас одинаковые страхи и в то же время одинаковые желания. Она вас ждет, но она особо это не показывает. Она может быть даже иногда такая холодноватая, может быть сдержанная немножечко, да. Но пусть это вас не пугает. Вот именно те, кто на расстоянии. Помимо того, что она к вам присматривается, как я сказала, она еще, знаете, она больше ждет от вас какой-то активности. Вот ей как, ну как многим женщинам, ей хочется больше от вас каких-то шагов, и в том числе романтических шагов. И даже если вы находитесь на расстоянии, вот я вам скажу сейчас секретный секрет. Может быть, кто-то из вас и знает, конечно, об этих таких, казалось бы, банальных вещах. Но, ребят, большинство женщин, ну вот природа у нас такая, мы настолько обращаем внимание, мы настолько любим вот даже мелочи. И если брать вот именно интернетный такой вот роман, либо общение,
Женщине греет душу, даже если вы пришлете там утром, допустим, какой-то смайлик, сердечко, там «Доброе утро, дорогая», либо просто какую-то, я не знаю, там открыточку такую романтическую, какой-то стикер, ну, все что угодно, да. То есть маленький такой, вроде бы какой-то такой крючочек романтический, но женщина уже будет готова, я не знаю, там весь мир перевернуть и будет ходить с улыбкой весь день. И чем больше такой романтики, тем лучше. Конечно же, есть исключения. Есть женщины, которые, ну, не очень любят вот эти сюси-пуси. Это более такие эмоционально холодные, это более жесткие женщины. Их, в общем-то, видно. Они, как правило, проговаривают, что вот я не люблю никакие смайлики, о чем ты бредишь, да, какой может быть сюси-пуси. Но эта женщина, вот о которой я сейчас говорю, у кого проиграется эта ситуация. Кстати, ребята, эта ситуация может быть либо же сейчас вот у кого-то проиграться, да, вот вы уже переписываетесь, либо у кого-то может проиграться в будущем, да, что вот вы в скором времени начнете переписывать подобные женщин, переписываться. Смотрите, она моложе вас, она одинокая, ну, может быть, вернее, темноволосая, но это не обязательно, потому что это общий расклад. К волосам мы точно привязываться не будем. С этой женщиной у вас будут перспективы отношений. Эта женщина даже скучает за вами, но она особо это не показывает, как я уже сказала. Она ждет звонка, она ждет смски, она ждет встречи. Поэтому обратите внимание, вот если именно кто общается, ну, либо же кому-то посчастливится общаться по интернету. Давайте-ка еще посмотрим, да, потому что они все же общаются в интернете. Давайте, может быть, еще кто-то прячет свои чувства. Ух ты, ух ты. В вашем окружении есть женщина, она замужняя. Не падайте только в обморок, ребят. Я знаю, что вы у меня порядочные, вы семьи не разбиваете. Ну и в конце концов мужскую солидарность никто не отменял, да? Но вот есть в вашем окружении женщина, которая давно готова начать жизнь с чистого листа. Она может сейчас быть, ну, неважно, у кого-то проиграется в браке в законном, у кого-то проиграется, может быть, гражданским браком они живут. Но, тем не менее, вот здесь семья, ну, не очень такая благополучная. Ей бы хотелось классную такую дружную семью. Ей бы хотелось настоящих таких отношений. Где-то вы с ней можете, кстати, пересекаться, ну, либо же это людное место, либо какие-то, ну, я не знаю, дни рождения, ну, то есть там, где много людей. Вот где-то вы с ней либо пересекались, либо пересекаетесь. А вы давно понравились. Вот как-то вот вы как мужчина, да, вот это та ситуация, когда женщина говорит, вот я не знаю, чем, но он меня притягивает. Ну вот понимаю, что я начинаю влюбляться, но он меня притягивает. Не потому, что она такая плохая, не потому, что она предательница, изменщица, да. Я представляю, сколько сейчас может камней полететь, да, в комментариях скажете, вот, такая сякая, да, она замужем. Здесь семья, которую сложно назвать семьей. У нее давно разбито сердечко, и, возможно, даже проиграется, есть измена, что и мужчина изменяет. Он такой ходок у нее скорее. Но здесь, знаете, мне показано, что они особо это не афишируют. Может быть, вы как-то либо узнаете, либо вы знаете, что вот есть в вашем окружении семья, которая на людях вроде бы они нормально держатся, но на самом деле там ужасные отношения. Бывают такие случаи, когда люди, ну, просто создают в социуме иллюзию семьи. Игра такая на публику. Поэтому, смотрите, эта женщина не собирается на вас вешаться. Нет, вот вы просто ее привлекаете, она сама не знает чем. Вот как мужчина. Кого-то, может быть, внешностью вы привлекаете. Может быть, вы там, я не знаю, своей манерой общения, своей добротой. Это всегда видно. Вот если человек добрый, даже ты с ним в компании побудешь, ты видишь, насколько он заботливый, как он с людьми коммуницирует, как он общается. И вот эти вот маленькие такие тонкости очень просто уловить. Поэтому эта женщина, да,
она влюблена в вас. Я не скажу, что она там безумно, там ночами не спит, да, вот она, ну это даже, я не знаю, это симпатия, влюбленность, как угодно называйте, да, ее тянет, да, она бы хотела вот такого мужчину, как вы, но здесь очень много «но» в ее семье. Здесь очень, она страдает. Вы посмотрите, какие ужасные карты. Здесь 100% идет измена. Она уже не один раз обдумывала, как ей быть, как ей уйти от мужчины, потому что здесь, возможно, она каким-то образом зависит от мужчины. Возможно, финансово, возможно, квартира, ей некуда пойти. Такое тоже бывает. То есть они живут как два чужих человека, а на публике просто играют и мило улыбаются друг другу. Я думаю, каждый найдет в своем окружении такие подобные семьи. Но вы посмотрите, как ей ужасно плохо, как ей хочется избавиться от него. Здесь изменщик мужчина стопроцентный. Плюс здесь я не исключаю, что есть, ну, может быть, даже ее запугивает он, да. Здесь могут быть такие, ну, не очень хорошие, ну, я не знаю, шантаж, не шантаж, ну, то есть это их внутрисемейные такие материальные вещи. Может проиграться, допустим, если у них есть ребенок. Здесь может быть, ну, вплоть до того, что скажет, я не дам тебе с ребенком общаться, если ты там уйдешь, к примеру, да. Поэтому, мои хорошие, чтобы вы вот знали, что, ну, я просто к сведению, да, вот, я не думаю, что эта женщина показывает как-то свою влюбленность. Вы можете это, знаете, как, наверное, определить? Скорее по взгляду. Вот если вы где-то находитесь, может быть, там за столом вместе сидите, да, на том же дне рождения, еще где-то, вы можете посмотреть, вот какими глазами она на вас смотрит. Потому что влюбленную женщину видно всегда. А вдруг кто-то из вас окажется ее спасителем? Потому что вот просто так уйти она не может. Она там в каком-то смысле, ну как пленница. Здесь, вот смотрите, здесь какой-то хитростью нужно уходить от этого ее мужа. Ну так, чтобы более-менее спокойно, благополучно. Может быть, среди вас и будут смельчаки, потому что вы будете, кто-то из вас точно будет делать выбор, да, потому что она вам тоже понравится. И, возможно, даже будете помогать с ней обдумывать, вот как обойти все какие-то вот эти его нехорошие дела, да, вот какой хитростью от него уйти, чтобы никаких ни угроз, ни опасений, ничего не было. Поэтому, мои дорогие, подумайте, у кого есть такая женщина. Кто-то сейчас, может быть, понимает, может быть, кто-то со временем поймет, да, у кого-то, может быть, вообще не отыграется этот расклад, поэтому не обижайтесь. Это расклад общий, вы это прекрасно знаете, понимаете. Может быть, следующий расклад будет именно о вас. Ну, а кому понравился сегодняшний расклад, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, делитесь видео с друзьями. И всем пока!